Внимание всем на туристической частоте. Приглашает Ульяна Анна, Тройка Анна, Харитон Мария, Нижегородская область. Ульяна Анна, 3 Анна, Харитон Мария на туристической частоте. Всем прием. Вот Рианна, Харитон Мария, здесь радио Анна-3, Тамара, Леонид, Борис. Как меня принимаете? Прием. Радио Анна Тройка, Тамара, Леонид, Борис. Здесь вот Рианна, Харитон Мария. Здравствуйте, спасибо за ответ. Прекрасно принимаю. Евгений меня зовут. Нахожусь на реке Лух, недалеко от поселка Фролище. Как вы меня принимаете? Где находитесь? Прием. Да, Евгений, здравствуйте. Прекрасно вас принимаю. 5-9, здесь Алексей. Тоже на реке Лух, но гораздо ниже поселка. Фролище, у устья нахожусь, у впадения в реку Клязьма. Как меня слышно? Прием. Да, интересно. На одной и той же речке стоим. Мы на машине приехали, так что на земле. Вот, прекрасная погода здесь. Хорошо слышу, очень хорошо. Где-то, наверное, действительно километров 50-60 между нами. А вы каким образом здесь образовались? Да, все принято. У нас водный поход. Мы шли вниз по реке. И вот практически поход уже закончился. Впадение в Клязьму у нас финиш. Но мы здесь устроили дневку. Стоим, сейчас отдыхаем после похода. Прекрасная погода. И вас прекрасно слышно. Евгений, как там в поселке Фролище мост себя чувствует? Не обратили внимания, не проезжали там около моста? Думаем, может быть, скататься этим летом по этому мосту проехать, посмотреть, что там на том берегу, как он. Проходимый мост, прием. Да, получено. Видели этот мост, проезжали по нему, вполне такой терпимый, конечно, не новый, залатанный, но если не на танке, то выдержит. Да, все принято, спасибо. Здравствуйте. Радиостанция Улейма. Для чего она предназначена? Для кого? Кто будет ей в основном пользоваться? Обо всех этих вопросах мы поговорим в этом видео. Но лучше, если на эти вопросы ответит вам автор проекта, автор идеи создания этой радиостанции Евгений Сладкевич. Приветствую. Здравствуйте. Для кого предназначена такая радиостанция? Для чего она вообще создана? Ну, скажу по секрету, что изначально она вообще не задумывалась как радиостанция, голосовая радиостанция. Изначально стояла задача сделать вот такой радиотракт для КВ-пейджера. То есть, наверное, уже помнят видеоролики про первые КВ-пейджеры, большие такие коробки, мыльницы моего собственного изготовления. После чего я понял, что лучше это сделает уже профессионалы, разработают радиостанцию. И когда мне такую радиостанцию разработали под КВ-пейджер, то я понял, что это буквально без двух деталей готовая голосовая SSB радиостанция. Да-да. Что ей нужно подавать сигнал, можно подавать сигнал не только со смартфона. Кстати, была задача, чтобы она была размером со смартфон. Но сейчас у меня уже новый смартфон, а станция даже осталась та же, она даже меньше. Да. Поэтому станция была задумана как радиочасть для КВ-пейджера, чтобы передавать цифровые сигналы. И потом добавили микрофонный усилитель и выход на наушники, плюс кнопочка передачи. Получилась обычная одноканальная голосовая радиостанция. Кто ее будет использовать, разумеется, каждый выбирает сам для себя. Кому-то нравится, кому-то не нравится, кто-то говорит здорово, кто-то говорит все неправильно. Я ее делал для себя. Вот я буду ее использовать, и я ее пользуюсь. Остальные, понятно, смотрите сами, ребята, нравится, берите. У меня такие факторы в ней нравятся. Маленькая, легкая. Таких станций я не видел. Согласен. Коротковолновая. Дальность связи 200 километров. Плюс-минус там 100-150 километров. Поэтому она интересна будет для тех, кому нужно вот взять маленький вот этот комплект. Вот он, собственно, весь комплект плюс антенна. Положил в пакетик или в чехол, который ей предназначен, положил в рюкзак, она просто потеряется в этом рюкзаке. И ты даже не будешь понимать, что ты, кладешь радиостанцию, берешь с собой. Все, вот ты ее взял и идешь, куда тебе надо. Это не маршрутная радиостанция. Нет, можно, конечно, в маршруте работать, если никуда не торопишься.
если тебе не надо одновременно там стрелять или чего-то там закидывать рукой. Развернул спокойно вот на таком бревнышке. Замечательное дубовое бревнышко нашел в лесу. Оно мне очень понравилось. Вот. На столе в избушке, в палатке, просто на пенечке, где угодно. Развернул, подключил, провел связь, отчитался, доложился или передал КВ-пейджерам свои координаты, передал сообщение, свернул, положил в рюкзак, пошел дальше. То есть максимально здесь сжаты габариты и размеры, и масса. Понятно, что разрабатывали ее, эту радиостанцию, или идею эту, основываясь на знаниях, полученных на своем опыте. Понятно, что для себя по своим требованиям делали, но все-таки кто ее может использовать? Вот какие люди, кроме вас, кто это может делать? Ну, у меня в голове такой набор. Во-первых, это туристы, которым нужно обеспечить связь между группами, между ушедшей группой и базой. Потому что достаточно много сейчас у нас коммерческих компаний организуют туристические походы, порой достаточно сложные, и при этом у них связи совершенно нет никакой. Да. Вот, поэтому положить инструктору такую радиостанцию совсем не грех, было бы полезно, да? То есть туристам как коммерческим, так и самостоятельным. Вот идут по речке водники, ну, положите себе в радиостанцию такую. Да. Вот, очень полезная штука для связи. Дальше. Профессии, работа которых производится в естественной среде. То есть, вот, естественная среда. Не города, не заводы, не шахты, а естественно природная среда. Это инспекторы различных служб, рыбоохраны, лесной охраны, работники всяких заповедников биосферных, заказников, национальных парков, там, где сложно обеспечить УКВ-связь, потому что в основном там стараются, конечно, сделать стационарную УКВ-связь. Но бывают такие территории и такой рельеф, конечно, что КВ-связь не справляется с этим. Ой, УКВ-связь не справляется. Поэтому КВ очень даже там будет в силу. Но сейчас даже сложно думать и предполагать, кто еще. Ну кто? Геологи, да? Хотя у геологов сейчас работа выглядит как-то прилетели на вертолете, поставили, там все, спутниковые тарелки развернули, но все равно спрашивают тоже, уходят в поля далеко, и им нужно что-то маленькое, легенькое. Конечно, вот. Ушел на 30 километров. Да. Уже никакой УКВ носимый не возьмет это. Да. Так что любые исследовательские работы, а страна у нас огромная, и я считаю, это будет востребовано. Мы уже поняли, что радиостанция это коротковолновая, но все-таки какие основные параметры, диапазон частот, мощность и так далее? КВ-диапазон, конечно, очень широкий, но для потребительских таких актуальных расстояний, дистанции там 50, 100, 200 километров, обычно используется низкочастотный диапазон от 1,7 МГц до где-то 6-7 МГц, в зависимости от сезона, от времени суток. Поэтому сейчас эти радиостанции могут, вообще их процессор, точнее синтезатор, работает в диапазоне 1,6 до 9 МГц. Вот во всем этом диапазоне производство может изготовить на поддиапазон полосой где-то 200-300 кГц, запаивая нужные фильтры. Эти поддиапазоны у меня разбиты на названия буквенные и также цветами. Я их обозначаю, маркирую цветом. Самые популярные диапазоны, это, ну, я буду называть в районе любительских частот, но это не обязательно привязано быть к этому. То есть это диапазон 160 метров, частота где-то 1,7, 1,8 МГц. В районе 80-метрового диапазона это 3,5, 3,8 МГц. Также это может быть в районе 4,5 МГц, 6 МГц и 7 МГц 40-метровый любительский диапазон.
То есть вот 200 килогерц выстраивается фильтр. А потом в этом диапазоне уже программируется на одну частоту. Одна частота, которая выдана по лицензии. Обычно говорят, почему там всего одна частота? Ну, потому что положено работать на своей частоте, которая выдана. По лицензии обычно это все-таки одна частота. Ну, либо любительскую можно зашить. Дальше, боковая полоса тоже либо верхняя боковая, либо нижняя боковая тоже программируется с компьютера. То есть может такая радиостанция использоваться и радиолюбителями, туристами, например, в любительском диапазоне, и какими-то профессионалами совсем не в любительском диапазоне, на 4, на 5 МГц. Там, да, конечно. И верхняя и нижняя боковая переключается. Но сам пользователь не может частоту менять. То есть нет, она программируется на стадии производства, да, частота? изначально формируется под диапазон, о котором я сказал, 200-300 кГц, а дальше дилер или сам производитель может зашить с компьютера уже эту частоту. Ну, влезать туда дилетантам не стоит, да и программное обеспечение, оно не открытое. Понятно, то есть аппаратная эта радиостанция выпускается для работы в одной полосе 200-300 кГц. Да. Внутри этой полосы программно можно выбрать любую частоту, но не сам пользователь это делает. Именно так, да, все верно. Производитель или все дилер. верно. Понятно. Профессиональная, так скажем, техника больше, не любительская, не для того, чтобы по диапазону погулять, да, послушать. не для прогулок по диапазону, а для передачи информации. Диапазон коротковолновый используется, а не УКВ. Понятно, что отличия очень большие, но в первую очередь какие они, почему КВ используется в радиосвязи, в переносной, в такой? Ну, дело в том, что изначально в 60-х, 70-х годах, когда делались радиостанции КАРАТ, они действительно как-то не разделялись не пошли путем УКВ. Дорого, видимо, это тогда было. Я не могу точно объяснить, но, наверное, это все-таки было дорого, раз. И рельеф, те территории, где это необходимо было применять, тайга, стройка в горных каких-то районах, там УКВ было сильно ограничено. А КВ работает нормально при, считай, любом рельефе. Вот, поэтому именно КВ-диапазон. Ну и дальности на УКВ не получишь ты 100-200 километров таким дешевым путем. Никак. А здесь, да, здесь достаточно, вот станция 5-ваттная, 5 ватт, это немало. Как у носимых УКВ радиостанций. Да, как у носимых УКВ радиостанций, мощные стажи, но эффект совершенно другой. Вот у нас сейчас здесь на столе есть сама эта радиостанция, аккумуляторная батарея. А что вообще входит в комплект и что вместе с этой радиостанцией дается человеку, который ее покупает? Ну, минимальный комплект, кроме самой радиостанции, это, разумеется, необходим аккумулятор питания и гарнитура, также антенна. Антенна, да? конечно, да. Вот это минимальный комплект. В принципе, если человек предполагает использовать ее стационарно, и антенна у него другая, он может поставить стационарно, не приобретать антенну, а использовать свою стационарную. Гарнитуру тоже, если он не собирается переносить, можно сюда поставить раздвоитель, микрофон и динамик отдельно поставить. Да. Либо вот такую гарнитуру прямо от телефона обычную, с четырехконтактным разъемом. Да, четырехконтактная, самая популярная, вообще есть в любом киоске с сотовой связи. Наличие кнопок на ней не важно. Наличие кнопок не важно, но лучше, конечно, чтобы был движок громкости. Вот мы комплектуем с резистором таким движковым. Потому что если там кнопочки плюсик-минусик, они никак не будут работать. Да, они работают со смартфоном. А это аналоговый режим. Аккумулятор тоже очень интересный. Его крайне редко приходится заряжать, потому что энергии в нем очень много, достаточно, вполне мало. На работу, да, очень долго. Был недавно случай такой, звонит из Якутии товарищ, который полгода назад купил радиостанцию и достаточно часто пользуется, и спрашивает: Женя, что-то у меня с передачей стало. И вот я думал, никак не мог понять, что происходит. Потом говорю: ты аккумулятор-то заряжал? Он говорит:
а надо, да? Его еще и заряжать Его надо. еще и заряжать надо. Вот, потом перезвонил, говорит, да, зарядил, все нормально. Вот. Поэтому вот такого аккумулятора хватает на самом деле, ну, примерно на неделю активной работы или на месяц не очень. Ток потребления 30 миллиампер. Это очень мало. Да, на прием потребляет 30 миллиампер. На передачу где-то в районе 0,7 ампера. Но опять же это в пике, так как сигнал SSB на пиковой мощности где-то 0,7 ампера. Питание 12 вольт, то есть можно подключить любой другой внешний источник 12-вольтовый, не обязательно комплектный аккумулятор. Да, конечно. Любые 12 вольт, главное, чтобы штекер подходил. И можно запитывать эту радиостанцию, не перепутать плюс с минусом, хотя ничего страшного, она просто работать не будет. Если перепутаешь, там стоит диод ограничительный. В комплекте есть еще провод идет, ну так уже как подарок. Его можно подключать, допустим, к 7-амперным аккумуляторам или там к аккумулятору автомобильному. То есть просто провод с разъемом и со свободными клеммами на другой Да, стороне. да. В комплекте зарядка идет. Именно вот для такого аккумулятора. Да, именно для такого. Ну, опять же, если она нужна покупателю. Чехол тоже есть, чехол для переноски. Вот, ну, кому охота, может в пакетике полиэтиленовом носить, не обязательно. То есть комплект не обязательно приобретать весь, можно отдельно купить радиостанцию с аккумулятором, например, а чехол, там зарядник не покупать, или даже аккумулятор можно не брать, или как? Или это вот все-таки комплект, он есть комплект? Конечно, можно это покупать в разбивку, может быть, даже и так и правильнее, потому что мы как производители выпускаем именно радиостанцию, и сэкономить можно только на радиостанции. А вот это у нас все закупные вещи. Понятно. Поэтому для того, чтобы закупить, съездить за ней, проверить, это все дополнительные расходы. Поэтому на них тоже идет наценка. Если покупатель не хочет тратиться, он может максимально сэкономить. Или заведомо знает, что будет свой какой-то аккумулятор использовать. Да, разумеется. можно так Единственное, не стоит на чем экономить, это на антенне. Вот в чем дело. Изначально, вот в самом зародыше станции делалось так, чтобы она использовалась с правильными настроенными резонансными эффективными антеннами. Только тогда, как производитель, я могу давать гарантию про дальность, про эффективность радиостанции. А если это будут какие-то непонятные провода, там, настраиваемые вариометром даже, я не могу отвечать за эффективность, за КПД этой системы. А здесь вот установил антенну так, связь у вас должна быть. Вот, поэтому эти радиостанции комплектуются именно диапазонными антеннами, которые имеют свои электрические параметры, необходимые для согласования вот с этой радиостанцией. То есть минимум, который лучше приобретать, это радиостанция и антенна, а все остальное уже по желанию. Но без антенны, конечно, никак. Да, именно так. Конечно, мне, много времени занимающимся радиосвязью, все это понятно, но вот простому человеку, не то что первый раз в жизни видящему радиостанцию, но все-таки не очень подготовленному, наверное, многое непонятно, и должна быть какая-то еще инструкция по работе с этой радиостанцией. Да, про инструкцию мы как раз забыли рассказать, поэтому я ее сейчас принес. Вот. Обязательно инструкция идет в комплект самой радиостанции, и ее можно скачать на сайте у нас или по ссылочке. В видео. Да. Инструкция достаточно полная, не только по радиостанции, а еще по ее пользованию. Ну, разумеется, здесь все параметры электрические по приемнику и передатчику, предупреждение о необходимости лицензии получения, области применения, внешний вид, установка антенны, сама антенна. Антенны могут быть разные, как с вертикальной поляризацией для одних условий, с горизонтальной поляризацией для других условий, укороченная, удлиненная. То есть это отдельная тема, которую можно еще развивать дальше. Это имеется в виду какие-то антенны, не входящие в комплект? Да, не входящие, как опциональные, дополнительные, да. Про дальность связи рассказано.
Даже вкратце такое повествование про зенитное излучение, дальнее излучение, распространение радиоволн. Перечислены практически все помехи, какие можно придумать. Источники помех, да, описаны здесь и в виде картинок. Про пользование радиостанцией, как нужно вести себя оператору, вызывая на связь и получая сообщения. Описаны индикаторы, которые вот здесь у нас имеются, светодиодики, когда они светятся, что означает. Очень подробные, не только параметры основные, но именно как пользоваться, о том, что такое радиоволны, как они распространяются. Даже да, потому что все-таки КВ-связь – это не по телефону набрать номер и поговорить. Надо обладать знаниями какими-то. Да, ты должен понимать, почему эта связь происходит. Это не провода. Почему сейчас она есть, а там через полчаса нет. Точнее, наоборот. Я помню, читал книжку, по-моему, про Байкузова, известный такой советский радиолюбитель и офицер. Еще до войны дело было. Как-то его спрашивают, а он радистом служил. Его спрашивают, почему связи нету, в чем дело, в чем проблема-то. Вот. Он посмотрел на часы, говорит, ну, через полчасика будет. Посмотрел на часы, на солнышко. Подождите, через полчасика будет. Вот. То есть уже тогда человек понимал, человечество понимало, что от ионизации слоев Хевисайда, как он тогда назывался, зависит качество отраженной радиоволны. Вообще наличие связи. Да, и вообще наличие связи. И действительно мы замечаем, что на диапазоне 80-метровом, допустим, связь появляется с появлением солнечного дня на ближнем расстоянии. Да? А на дальнем наоборот. Да. Кстати, говорят, да, 80-метровый диапазон ночной диапазон, да, называют. Да, для многих. Это для того, чтобы проводить какие-то совсем дальние связи. На несколько тысяч километров. Да. На самом деле он, я бы сказал, дневной, потому что как раз связь, которая нужна, появляется днем. Понятно, да. А вечером только помехи появляются, которые... Вечером появляются дальние станции, помехи, да. Радиостанция, аккумулятор, гарнитура, антенна, может быть, какие-то переходники, еще что-то. Много всего, все это соединяется, как-то используется. Хотя многие мы привыкли видеть радиостанцию в виде отдельного законченного устройства. Даже советские радиостанции, коротковолновые, какая-нибудь недра или карат, все равно это один блок с антенной. А здесь много различных элементов, которые надо собрать воедино, чтобы установить связь. Почему так сделано? Как я говорил в начале, что изначально эта радиостанция была предназначена работать КВ-пейджером, и гарнитура даже ей не предназначалась. Гарнитура появилась потом. Так я и оставил. Ну вот, насколько разнообразен мир и безграничен в своих фантазиях, я решил не уподобляться, а сделать вот именно такой вариант, потому что в нем тоже есть какие-то свои преимущества. Не таскать постоянно динамик. Динамик может порваться, помяться, замокнуть. Гарнитура может порваться, но ее легко заменить. Да, покупается, я говорю, покупается и вот она. Если у тебя не предполагается использовать голосовую связь, а только КВ-пейджер, она вообще не нужна. Просто ее удаляешь и все, и динамик вообще не нужен. Да, понятно. Что касается аккумулятора, вот это бескомпромиссный вариант. Может быть, кого-то пугает этот провод, но мне нравится то, что если я выключил радиостанцию, я выключил ее точно. Здесь спора быть не может. Она никогда не затечет электролитом из аккумулятора. Она никогда случайно не разрядится. Случайно не включится. Не включится, да, при случайном движении в рюкзаке. Вот у меня есть планшет, я уже изматерился просто. Он постоянно включается и разряжается. Я приезжаю, он разряжен. Ну что ты поделаешь, а? Вот. И сколько я видел радиостанций, у которых все внутри залито ржавой кислотой. У меня дома лежат 2 видеокамеры полевые, которые убиты за счет того, что я когда-то забыл оттуда вытащить батарейки, они потекли
и растворили шлейфы внутри. Там шлейф один. Все, он, да, плоский кабель. Он просто разъелся, растворился. Все, станция 15 тысяч рублей. Тогда это были вообще колоссальные деньги. В помойку. То есть его уже ремонтировать никто не будет, и заниматься мне неохота. Поэтому вот это вот решение, вот она, вот понимаешь, вот станция и все. Это питание. Причем оно может быть любое. Как нет уже зависимости говорил, от типа аккумулятора. Абсолютно да? нет, да, не зависит. 12 вольт, 650, да, 12 вольт. Другие. Да, еще какие плюсы. Вот, допустим, вот этот смартфон в Якутии я положил вот так вот. Через 5 минут все, его нету. Он замерз. Замерз абсолютно. С этим аккумулятором будет то же самое. Точнее, с радиостанцией, если она на холоде. Но аккумулятор ты можешь таскать с собой под мышкой. Маленький. Это лучше, чем таскать всю радиостанцию. Еще и с динамиком, да. И отключать каждый раз там антенну. Да. Нет, ты можешь просто положить ее у тебя за пазуху и носить всего. Он всегда будет готов к работе моментально. Даже на 40-градусной температуре, что там норма вообще в Якутии, это норма, эта станция выдержит. Ей 40 градусов не беда. С этим понятно, тоже есть свои плюсы в том, что много раздельных элементов, и все это соединяется так, как хочешь, можешь соединить. Можно один аккумулятор взять, можно другой, не завязано с тем, что... И заменяемо. Да, можно заменить, можно несколько аккумуляторов с собой взять. С этим понятно. Ладно, вот в инструкции написана такая строчка есть в основных параметрах радиостанции. Температура комфортной эксплуатации. Не диапазон рабочих температур, а именно температура комфортной эксплуатации. Почему так написано? Что да, я специально это написал, чтобы пользователь обратил внимание. Радиостанция действительно терпит любые низкие температуры. Но вот эта кнопка, которую надо нажимать голым пальцем, я проверял. Вот ниже 5 градусов, минус там, да? Или плюс? Плюс даже 5 Даже написано, плюс, да. вот. Вот ниже плюс 5 градусов уже очень мало удовольствия. Вот держать голый палец вот так вот, без варежки. Ну, в перчатках, может быть, если. Ну, может быть, в перчатках. Просто хочу предупредить, да, что вот плюс 5, а особенно если там дождь, мокрый снег, Ну, это да. уже все, уже удовольствия мало. Об этом вот и сказано. То есть комфортно для человека, а не для радиостанции. Да, для человека, конечно. Радиостанция с синтезатором частоты, с микропроцессорным управлением, но в отличие от большинства современных КВ-радиостанций нет дисплея с частотой, нет ручки плавной настройки, вообще органов управления мало. Почему так и какие они вообще тут есть органы управления? Да, это задумано специально, сделано не из вредности, а пользы для. Станция, еще раз, не любительская, не для всех желающих ею поиграться, а для конкретного применения. Давай я сначала про органы управления расскажу. Одна кнопка. Все. Больше ничего тут нету. Ты можешь запутаться в одной кнопке? Согласен. Вот. А люди, которые пользуются радиостанциями, запросто могут запутаться в... Давай перечислим. Что есть в радиостанции? Громкость регулировка. Регулировка громкости. Случайно убавили на 0. Да. Второе. Случайно убрали шумоподавитель. Случайно включили аттенюатор или ручку усиления ВЧ. Да. Случайно перепутали боковую полосу или частотную модуляцию включили, когда это не надо. Мощность случайно пониженную включили. Пониженную мощность выключили, если она не программируется, да? Что еще? Ну, не говоря уж про частоту, которую, Да, конечно, да, самое можно главное, сбить. самое главное. Здесь, нельзя ошибиться. Это радиостанция, извините, конечно, для идиота. Вот, то есть здесь невозможно перепутаться. И никто не скажет, что ой, там связи не было, а потом окажется, что частоту поменял. Это не я, это все она. Вот. Кстати, у меня был тоже случай, когда группа ушла в тундру, им нужно было вызвать вертолет. Я ребятам дал станцию ICOM 703, вроде бы, казалось бы, просто написал инструкцию, все там расписал, что чего поставить. Вот не помню, то ли я не написал, то ли они не прочитали.
И потом, когда по видео показывают, говорят, мы вызывали, нам никто не отвечал. Я смотрю, а там режим CW, то есть телеграфный. Вот Понятно. тут-то они и попались. А они на тангенту нажимают, считают, Частота что они правильно вызывают. Да, ничего они не вызывают. Вот. Ну хорошо, кнопка управления одна. Нажал, говоришь, отпустил, слушаешь. Антенный разъем, понятно. Снизу питание, понятно. Под названием headset, Для соответственно, гарнитуры разъем. микротелефонная гарнитура, микрофонно-телефонная гарнитура. Разъем DJ цифровой для КВ-пейджера, чтобы работать с КВ-пейджером. И 3 светодиодика. Первый показывает питание, когда оно подведено, или мигает, когда напряжение село ниже 10,5 вольт. Вторая кнопка, светодиодик, да, посередке, показывает режим передачи, что передача включилась. Что переключился радиостанция передач. И ближний к антенне, логично, что он показывает либо напряжение во время передачи в антенне, Что ВЧ на выходе ВЧ, есть. да, есть на выходе. Оно, честно говоря, будет и даже без антенны, потому что здесь Понятно. мерится только по напряжению. Понятно. Но если его нету совсем, то это совсем беда. А это хороший показатель. Ты сказал «алло», и он замигал в такт. Передатчик Всё, точно исправен. да, значит, передатчик исправен, понятно. Еще один плюсик есть, то, что в режиме приема он при определенном уровне сигнала, а именно S6, не помню сколько, по-моему, минус 86 dBm уровень сигнала. Это уже такой сильный, хороший сильный, сигнал, да, на входе антенны. Он начинает подмигивать в такт приходящему сигналу. То есть простейший сметр на одном светодиоде. Простейший сметр нужен когда? Во-первых, ты можешь его подключить, и если ты увидел помеху с таким уровнем, Сразу, если горит этот да, светодиод, если при он отсутствии загорелся, сигнала. значит, понимаешь, что Скорее всего, никого не связи слышно. не будет, да, связи не получится, если твой корреспондент далеко. Либо ты видишь, что от твоего корреспондента светодиодик загорается, значит, сигнал хороший, качество связи хорошее, и все в порядке, не волнуйтесь, у вас связь будет. Достаточно часто, кстати, случается такое. Все производители стараются выпустить универсальную радиостанцию с максимальным набором функций, побольше Понятно. всего На все туда случаи напихать, жизни. на все случаи жизни, чтобы каждый нашел в ней что-то. Мгм. Вот я подумал, вот это не всегда хорошо. Не всегда. Универсальность Да, не да. всегда хорошо. Вот нету таких станций, где невозможно ошибиться. И я решил пойти против этого течения. Вот не хотел я плыть по течению и идти против. Да, это, конечно, вызывает много удивлений, возмущений. Цена от этого растет, потому что рынок сбыта гораздо меньше, но зато он будет. Это будет для людей. А так перечисляй Айком, Kenwood, там, Motorola, не, ну Motorola на КВ не делает, да, но много КВ-станций, и все они напичканы универсализмом, в которых запутаешься. Да, да. Вот я не хотел уподобляться и повторяться. Простые вещи, узкоспециализированные, обычно они более надежные. Какой-нибудь взять, вот автомат Калашникова, он же немного функциональный. В карман его не положишь, как маленький пистолет, да? Да. И консервную банку даже им не откроешь. Да, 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 да. Но зато свою функцию выполняет хорошо. В комплекте с радиостанцией с этой дается одна антенна. Почему именно такая, какая-то антенна и вообще что за антенны можно использовать? Да, ну ты понимаешь, что про антенны я говорить могу очень долго и Это много, понятно, да. поэтому Коротенько, я если. максимально кратко скажу, что в комплект кладется укороченная антенна, длина каждого плеча примерно 8 метров, она с укорачивающей катушкой и специальной удлинительной, да, катушкой и симметричной линией используется. Она как раз для зенитной связи оптимальна. То есть с отражением от ионосферы на расстоянии вот 200 километров. Но если ее расположить как наклонный луч, один приподняв конец, да, или вообще вертикально, Так. лучше, конечно, вообще вертикально, вот, а второй пустить противовесом, то такая конфигурация антенны будет удобна для связи именно на ближней дистанции до 20-30 километров, когда
зенитная волна еще не сформировалась, а Поверхностной есть волной, да? поверхностная земная волна. Да, поэтому вот в основном два типа применения. И эту антенну можно использовать в двух вариантах. Но также можно использовать полноразмерную, у нее больше усиление будет, но тогда уже каждое плечо будет примерно по 18 метров. Сейчас 8, а то 18. В Если некоторых... на 80-метровый диапазон. Да, если на 80-метровый. Поэтому полноразмерная будет как опциональная. Ну, еще будут у меня предлагаться антенны специально для вертикальной поляризации. Ну, тоже опциональный. Да, конечно. да. А сама эта радиостанция, приемник ее способен работать с любой антенной, с полноразмерной, никаких проблем с перегрузкой не будет. Да, у нее, ну, во-первых, радиостанция не предназначена для работы в каких-то перегруженных электромагнитных условиях. То есть это радиостанция для тайги, для тундры, Ну для да, степей. для то есть, полевого использования, да, а не для для полевого использования не в городах. Это прописано несколько раз в технических условиях. На нее есть технические условия. Там четко в первых строчках написано, где она применяется, в каких условиях. Радиостанция коротковолновая. В наше время сейчас очень много на КВ-диапазоне помех от различной бытовой техники. Что по этому поводу? По поводу использования этой радиостанции в наше время, сложное с помехами. Да, вопрос очень актуальный и очень важный. Я его как раз хотел достаточно популярно донести до потенциальных пользователей. Все верно. Помехи в городских и поселковых условиях на этом диапазоне присутствуют в большом количестве. Огромное, Поэтому не стоит надеяться, что если вот даже там в деревне развернешь антенну, у тебя получится качественная связь. Потому что светодиодные лампочки, зарядки к компьютерам и телефонам, смартфонам, Ресиверы спутниковые. Там. спутниковые, да, тарелки с этими ресиверами. Это все сейчас построено, все блоки питания построены на Конечно, импульсные. импульсных схемах. Все это создает большой уровень помех. Поэтому не стоит обнадеживаться, что вот ты поставил ее в деревне и будешь слышать хорошо человека из тайги, из тундры. Он-то тебя услышит, Понятно. потому что у него там чисто там помех помех нет. нету, да. А вот в деревне бесполезно. Несмотря Так на то, что да. деревня выглядит почти как лес, это не значит, что там Да, помех нет, как да. в лесу. Там может быть как в городе. Более того, даже скажу, что если это какой-то чум современного якута или ненца, и у него стоит спутниковая тарелка там для телевизора с инвертором, то же самое. Еще хуже Да, инвертор там. будет то же самое. Так что это, как говорили с самого начала, все-таки станция для пешего похода, для переходов и вот таких вот совершенно полевых условий, не приближенных к цивилизации, к условиям жизни. Да, достал из рюкзачка, связь провел, свернул, пошел дальше. Пришел в избушку, ты знаешь, что у тебя вот аккумулятор, может быть там зарядка, но ты о ней знаешь. И ты ее выключил на время проведения связи, а потом включил. Это допустимо. Но если у вас каждое утро приходит в ваш офис секретарша и включает на зарядку свой телефон, а диспетчер не может понять, почему же с удаленным кордоном пропадает связь, вот это может быть запросто. Понятно, это большая проблема и тема, наверное, отдельного разговора, если углубляться в это. А сейчас вкратце. Мы эту тему с тобой еще озвучим. Да. Вот обычные УКВ радиостанции, будь то профессиональные, любительские или какие-то там ПМР, их можно просто так прийти и купить в магазине. Коротковолновую радиостанцию, вот такую, ее можно просто купить каким-то туристам, как ее купить и использовать, или профессионалам. По современному закону продавец больше не несет ответственность за дальнейшую судьбу этой радиостанции, поэтому да, ее действительно можно взять Просто и купить. Да. Но надо понимать, что ответственность за ее эксплуатацию остается на пользователе. Диапазон КВ требует лицензирования. В любом случае. Да.
Это либо любительская лицензия, которая получается, я считаю, ну сейчас вообще очень легко. Надо ответить правильно на 20 вопросов из 25. Причем по интернету это можно сделать. По интернету, и вопросы такие, типа, не в амперах ли измеряется сила тока? Да. Я считаю, любительская сейчас максимально упрощенная. И для туристической связи вполне подходит эта лицензия. Получили любительский позывной, не гоняемся за DX-ами, там дипломы собираем какие-то, а просто проводим связи в походе. Вот и все. Ну да, да. Это самое, что ни на есть, любительская связь. То есть не коммерческая. Коммерческая – это другое. Это ты получаешь коммерческую выгоды. частоту, тебе ее выделяют, за нее государство несет ответственность, что тебе там никто не будет мешать, и ты будешь платить небольшую мзду, но зато ты будешь пользоваться этой частотой на правах владельца, да, этой частоты. Понятно. То есть можно просто купить ее и, как радиолюбитель, имея свой позывной, разговаривать как турист, например, для своих целей. Или же, если профессионалы, то тогда уже получать лицензию. Да, ну, дело в том, что прежде чем ее купить, нужно все-таки определиться самому с частотой. Так как есть некоторые ограничения по частоте, о которой я говорил до этого, понятно. Ее нужно сначала запрограммировать. Это понятно, да. То есть прежде чем покупать, нужно понимать, на какую частоту ее покупать. Да. Маленькая, очень легкая, но корпус пластмассовый. Что по поводу прочности? Если я сейчас ее вот так вот подброшу и уроню на землю, что-нибудь с ней случится? Подбрось. Нет, ты что-то как-то совсем скромно. Давай еще. Да. Вот так вот даже можно. Да, можно. Подключаем. Ну смотри, нет, посмотри на нее просто. Внешне ничего не сломалось, свет идет, светится. Да. Можно даже гарнитуру, давай подключи гарнитуру. Шипит. Шипит. Скажи что-нибудь, нажми кнопку, скажи. Можно без антенны даже. Можно без антенны, там есть защита достаточная, да. Алло, говорю, светодиод мигает в такт с моей речью, даже без антенны можно включать. Надежная достаточно вещь, хотя выглядит так легко. Пластмассовый корпус, не металлический. Ну, я предупреждал, что это не для боевых действий. Да, понятно. Швырять ее не надо с ней аккуратненько. Вот. Но, тем не менее, ничего не произойдет, если она у вас из рюкзака с высоты, там, установлена на пенек рюкзака, случайно упадет. На землю. Да. На мягкую тем более. Вот. Здесь вообще очень мягкая земля. В Карелии вообще мох. Но если в горах где-нибудь упадет, ну, тоже поцарапается чуть-чуть, но ничего не будет. Да. Насчет того, что она не герметичная, да, она не герметичная, она капли пыли влагозащищенная. Там не помню, какой IP54 у меня прописан или какой-то еще. Что это означает? Что если она даже упала в воду, ну, вытряхнул, да, можно вот открыть вот эти два самореза, вот, просушились и все. Она залакирована внутри, то есть там ничего не окислится. Там намокнуть нечему. Она при производстве вся заливается лаком в 2 слоя. Кроме разъемов, разумеется. Вот. И этого она не боится. Для тех, кому мои доводы недостаточны, вот, я специально разработал новую версию вот такой вот радиостанции. Это та же Улейма Т. Можете самые разные ассоциации подгонять. Танковая, тяжелая. Да, но на самом деле имелось в виду с тангентой. То есть вот, радиостанция с тангентой, да. Да, ее тоже можно, конечно, ронять. Вот, ей точно так же ничего не будет. На нее даже можно там наступать, если вдруг. Не на разъем, конечно. Да. Вот. Все те же самые органы управления. Единственная разница только, что у нее все-таки есть вот этот вот выключатель. В одном положении она включается. Да, кстати, звук идет отсюда. Разъем TNC применяется, а не SMA. Схема сама та же самая, да? Да, это та же самая плата, даже просто прям она, та же плата. да, та же плата, только она также организована. Выглядит внушительно, прочно, увесисто. Можно, наверное, даже при случае и по голове кому-нибудь стукнуть углом. Ну, орехи точно можно колоть. Вот, ничего и не будет, я думаю.
Коротковолновая связь, коротковолновые радиостанции, конечно же, много нюансов имеет, очень много можно эту тему продолжать, развивать. И, наверное, некоторым моментам стоит посвятить отдельные, потом публикации отдельные видео, как, например, КВ-пейджер, тема сложная, что это такое, в отдельном видео расскажем. Ссылки на сайт с этой радиостанции, на документацию есть в описании к этому видео, можете там подробно ознакомиться. А на этом все. Спасибо, что смотрели это видео. Пользуйтесь различными радиостанциями, радиосвязью, не только в радиолюбительских целях, но и в каких-то практических для передачи информации. Смотрите мои видео, подписывайтесь на канал. До свидания.